Я вас слушаю. Документы, пожалуйста, что вы переводите? Вечер добрый. Все? Все, что? Все, делаешь нагрудный значок. Нагрудный значок делаешь. Пожалуйста. Я его не вижу, вы рукой закрыли. СМ-0274. будь пожалуйста. Причина, останов... Причина остановки суть скойного правопорушения. причина остановки, бачите, везде весовый контроль, сейчас весо веса не бачите? Mm -hmm. Чего они за, заезжают? В смысле не заезжают? А, а я еще должен стоять? Я... заезжают. Ну и что? Что там знак стоит? Причина шо. зупинки суть с кольного правопорушения. Я вам Законы милиции, статья 11, пункт 21.1. Вас зобов'язує сказати мне причину зупинки суть скоєного правопорушення. Вы на каком-то особом счету у милиции? У меня вопрос. Представьтесь, пожалуйста, вы даже не отрекомендовались. Я вам не драковался, пока вы придете. Я вас доставил. прекрасно слышал, вы сказали документы, что вы зим, все, что вы сказали. Ну так а что? А что да? Вот вора вы вора это все, что вы сказали документы, А вы пока в виде Служебное удостоверение, можно ваше посмотреть? посмотреть? Вы это вы как-то отрекомендоваться вам сложно. Да не сложно, просто надо слухать, а не снимать, пока в виде расстраиваться. Давайте. Что там? Что вы с мобильным вы телефоном гружение? на службе делаете? Скажу, гружение, с мобильным телефоном вы? на службе что вы делаете? Не, я просто тоже буду вас снимать. Я вам запрещаю, с вас на 307 ну, граждан, Я вам сколько... запрещаю это собой снимать, фото. А, фотографировать? Ну, сфотографировать, ладно. Ну, Представьтесь, пожалуйста, чтобы я знал, на кого вы хоть суд подать по 307 гражданского кодекса. Выгружение или нет, водитель. Инспектор, я смотрю, плохо. Не, слышите. я нормально разговариваю с вами, все нормально. Я выгружение или пустил? Служебное удостоверение у вас есть? Yes, yes. предоставьте пожалуйста Без предоставим вам вы груженый или отказываюсь отвечать на данный вопрос вы не в задавать мне такие вопросы я отказываюсь отвечать на а этот вопрос вы в вы или я на весовом еще еще что это? да бред всякий слышу пожалуйста так Власенко Микола Николаевич перебывая на посаде Инспектор ВДЕ, Властник. Так, ДИМ 24.05.2015. Обратную сторону можно рассказать? я понял. Я понял. У вас, да, какие у вас вопросы? Это же на фотографии не похож человек, на фотографии не соответствует. Все же такое дело. Может, вам не видно чего-то. Да нет, мне прекрасно видно. Скажем, выгружение или пусти? Я спрашиваю. спрашиваю. Если я... выгружение, мы надо веса просто. весовый контроль. Если что, может, и ехать дальше. Я... И что? Все. Не, ну вам интересно вас снимать, а мне вас интересно снимать. Я вас слушаю. Давайте по порядку. Причина остановки, суть скольного пропаганды. Причина остановки... Андрей меня зовут. Андрей Андрей меня зовут. Андрей? Да. Андрей. Андрей, все. А просто Андрей. Водителей тоже называй меня отчество, правильно? Андрей Николаевич меня зовут. Андрей Николаевич, вы вернули пустите? Я отказываюсь отвечать. Давайте, и сразу же подумайте о причине запинку, суть скольного правопорушения. Подождите, вы больше лишили весовой контроля и называете причину. Ну и что, если ну, стоит стоит контроль, контроля, а мне к чему-то да за это не я не просто спрашиваю, типа, я не пойму вас по машине. Я сам не пойму, вообще, чего у меня остановили. Андрей, как получит, Николаевич? Да, да, да. Андрей Николаевич? Вам интересно, как вы да, мне просто интересно, чтобы инспектора соблюдали законы милиции. Да мы соблюдаем. А да? этот по распоряжению президента Виктора Николаевича 1 сентября 2011 года. Знаком же, да? какие 24 Зачем вам мои Прав документы? Правду, правду, рожи, и что там сказано? В, вы вы уходить, и что да там сказано? Правил да. а на... угу. Чего вы так улыбаетесь? У нас через... Я на регистратор смотрю и улыбаюсь. Даже нигде не запрещено? Андрей, давай, ладно, я понял, что ты человек Не, груженый, чтобы ты скажи, что я счастливый дорогой. Ну что ты Груженый. А груженый? Да, конечно. Сыпер. Там не знаю. Андрей, не, если бы ты вруженный был, там бы я бачил, что вот Ну да. На раз 40 выйдет. Андрей. Да. Рожебный. Ладно, езжай. Счастливого пути, да? И вам счастливо оставаться.